как говорить без Вот эти ну, слова междометия — это такие звуковые костыли, которые мы обычно используем, когда нам не хватает слов, и мы подыскиваем, а что же сейчас мне такое сказать? Первый совет — попробуем поставить вместо ну паузы. Это достаточно тяжело сделать, к этому привыкнуть тяжело. Каким образом можно себя натренировать? Берешь текст и начинаешь его читать, мгм, этот текст, но специальным образом. После каждого слова делаешь паузу, мгм. такую прям большую, примерно длиной, как было предыдущее слово. Так. Попробуйте. Ежедневное чтение тебя заставит думать об этом. Второй вариант — говорить немножко медленнее. Опять-таки, если ты будешь говорить медленнее, у тебя слова, они будут подбираться быстрее. Буквально чуть-чуть, на 10-15% медленнее, чем обычно. То есть ты чувствуешь, когда у тебя часто, если идет вот это ну появляется, может быть, ты говоришь слишком быстро. Спроси у своих друзей, спроси у своих собеседников, просто подумай, проанализируй, как ты разговариваешь, запиши себя на мобильный телефон, послушай. И если действительно это быстро, и ты просто не успеваешь за темпом своих мыслей, тогда тебе нужно замедлиться.